Фирменная технология TwinTech No Frost от Electrolux – это две системы охлаждения в одном холодильнике. В морозильном отделении применяется технология No Frost. Она очень быстро заморозит ваши продукты и не требует ручной разморозки. Холодильное отделение герметично отделяется от морозильного. Сухой морозный воздух не попадает в зону хранения свежих продуктов. Благодаря этому запах из морозилки не попадает в холодильное отделение. Также формируется оптимальный уровень влажности для долгого и качественного хранения продуктов. Два ящика для овощей вмещают в себя большое количество продуктов. Вы можете отдельно хранить фрукты и овощи. Динамическая система охлаждения Freeze Store с помощью вентилятора подает холодный воздух. В итоге мы имеем везде одинаковые температурные значения. Продукты остывают очень быстро, даже если их лежит очень много. Класс энергопотребления А+. Этот холодильник тратит меньше электроэнергии, чем обычный.